Здрасте, здрасте. Ну, в общем, КВМ — это история не новая, точно так же, как OpenVSwitch. Обычно народ использует в КВМ Linux-бриджи, которые не совсем хорошо, в общем-то, и работают. Linux-бридж представляет собой стандартную историю в виде тупого хаба, которым практически невозможно управлять, на котором невозможно настроить приоритизацию трафика. В общем-то и все. Также плюс ко всему, если повесить TCP-дамп на любой из интерфейс стандартного Linux-бриджа, мы получим дамп трафика всей системы, что для безопасности тоже беда. ОВС представляет собой программный коммутатор, который умеет делить трафик между бриджами, умеет корректно работать с VLAN-ами, умеет VXLAN, GRE, умеет по-человечески мониториться, ну и работает. Я считаю, что основное преимущество OpenVSwitch перед стандартным Linux-бриджом — это возможность в тестовой среде либо на проде на лету виртуальной машине изменить physical VLAN на любом из интерфейсов. К сожалению, KVM при использовании Linux-бриджей этого делать не позволяет архитектурно. И даже если мы используем MAC-VLAN либо MAC-VTAP, либо любую другую технологию бриджинга в КВМ, для переброса VLAN на интерфейсе виртуальной машины нам будет необходимо перезагрузиться. Начиная с версии 0.9.3 libvirt появилась возможность в VirtManager либо через консоль Кэму менять интерфейсы в группе интерфейсов напрямую без перезагрузки. Это позволяет делать OpenVSwitch, также это позволяет делать Linux-бриджи, но если добавить кучу MAC-VTAP в группу интерфейсов Linux-бриджей, во-первых, они будут работать некорректно, и в процентах 80 случаев вам будет необходимо перезагрузить саму виртуальную машину, опять же, как я говорил в самом начале. OpenVSwitch позволяет все-таки это оптимизировать и забирает работу с интерфейсами большей частью на себя. Также, наверное, здесь все. В свое время в Uniteller в поиске узких мест в системе мы уперлись в сетку и решили поэкспериментировать с тем же самым OS, экспериментировали с бриджами, экспериментировали с OpenFlow контроллерами. Остановились на том, что мы не будем использовать OpenStack и OpenFlow контроллера на данном моменте из-за того, что для нас это нецелесообразно из-за количества нод. Мое личное мнение, что использовать OpenFlow контроллер нужно и можно минимум от 20 нод виртуализации. Но у нас их меньше. Поэтому было принято решение использовать Puppet-манифесты, которые загружаются при первой загрузке ноды виртуализации и запрашивают для той или иной среды настройки всех интерфейсов, тем самым производя первичную конфигурацию OpenVSwitch, собирают агрегации из существующих физических интерфейсов, развешивают косы, добавляют мониторинги, спаны, и все остальное. OpenVSwitch поддерживает стандартные технологии мониторинга. Его можно мониторить как любой физический коммутатор, любой top of the rack.
с помощью SNMPv2, SNMPv3, NetFlow. Также с него можно сливать спаны. Мы это делаем путем выведения из стандартной дата-агрегации VLAN либо физических портов, используемых для мониторинга, чтобы не грузить основные порты на оборудовании. Сливаем NetFlow и SNMP в обычный Zabbix с самыми стандартными его средствами, плюс интеграция морды NFC в морду Zabbix. Также мы выводим это все в саппорт, ну и все красиво. Я считаю основным преимуществом, одним из основных преимуществ OpenVSwitch это то, как он разделяет пакеты в рамках ноды виртуализации. OpenVSwitch не позволяет трафику, который идет от одной гостевой системы в другую, достичь физического интерфейса. Также любой пакет, отправленный с одной гостевой системы в другую, не любой пакет, любой флоу, отправленный с одной гостевой системы в другую, только первый пакет из этого флоу достигнет user space, а все остальное пойдет в kernel space системы, что дает нереальный прирост производительности. Также точно мы можем городить стандартными средствами OpenVSwitch между виртуальными машинами туннели, VXLAN, либо GRE, IPsec, там, что угодно. Ну, эта штука снимает просто кучу головника, позволяет отказаться от лишних запущенных демонов на хосте виртуализации. Ну и также за счет этого намного проще городить плоские L2 сети в рамках дата-центра, либо нескольких распределенных площадок в VXLAN. Что касается физической коммутации в стойках, то по VZRAC коммутатору, либо любому коммутатору, в который подключена нода виртуализации, в принципе, все равно. Ему не обязательно знать о том, что происходит на уровне OpenVSwitch. Любой access port, который просто пропустит трафик, будет работать гарантированно. Ну, либо агрегация этих портов. Да? Все зависит от настройки ACL на самом ОВС. Да, можем. Да, так Nexus, в общем-то, это точно такой же виртуальный коммутатор. А зачем? Ну, ОВС поддерживает все эти штуки. Если окунуться глубже в документацию, все это там есть, можно найти. Единственное, что у нетюненного ОВС есть некие проблемы с производительностью на VXLAN. Я думаю, все, кто когда-либо трогали OpenStack, видели, что при настройке через Neutron все, что больше 200 хостов на стандартной конфигурации ОВС начинает дико оверхедить проц.
200 гостей в одном VXLAN. Но это бессмысленно, беспощадно, я считаю. Также точно мы в рамках коммутатора OVS можем прокидывать в гостевые ноды, либо в сам коммутатор, самое главное, trunk VLAN, чего, к сожалению, Linux Bridge стандартный нам не позволяет сделать. Для того, чтобы закинуть trunk VLAN, нам надо будет все равно на Linux Bridge прописать все allowed порты, все allowed VLAN теги. Ну, в общем-то, наверное, у меня все. То, что касается производительности, если посмотреть открытые источники, закрытые источники и все остальное, ну, прирост все в зависимости от размеров пакетов в потоке. Мы у себя умудрились вытащить между гостевыми системами 96 гигабит на стандартном Hewlett, на стандартном RAID. При этом Linux Bridge нам позволял там не больше десятки между гостевыми системами. Все?